Впереди ответы на ваши вопросы, которые может задать каждый из вас. Также мы приветствуем в студии гостей. Они пришли каждый со своим вопросом, на который сегодня ответит мой соведущий, доктор Алексей Диконский. Алексей, вы готовы? Начинаем. Пожалуйста, первый вопрос. Могут ли онемение и покалывание в руках говорить о проблемах с сосудами? И какие исследования может назначить доктор, чтобы оценить кровоток в органах и тканях? Вообще это явление безобидное, которое при смене положения или при согревании онемевшего участка быстро проходит. Но иногда это симптом более грозного заболевания, когда происходит сдавление нервного корешка или кровеносного сосуда. Для того, чтобы диагностировать все-таки причину возникновения этого онемения, мы должны пройти определенное дообследование, которое назначит вам специалист. Элементарно лабораторное сначала анализы – это кровь, моча, биохимия, когулограмма, липидограмма, УЗИ обследование сосудов, артерий, вен, плюс рентген, ну и КТ, МРТ. После этого комплекса дообследования вы обязательно должны появиться у специалиста, который даст вам грамотное заключение, из которого можно будет исходить. Либо это консервативное лечение, либо это профилактика. Мы помним, что легче предотвратить заболевание, чем его лечить. Поэтому здоровый образ жизни будет препятствовать возникновению этих онемений в вашем организме. Вам все понятно? Спасибо, да. Будьте здоровы. Пожалуйста, следующий вопрос. Моему папе поставили холтер. Какие есть правила при использовании данного аппарата и есть ли запреты на него? Так, холтеровское мониторирование – это мониторирование электрокардиограммы в течение 24 или минимум 24 и 48 часов. Производится это с помощью специального регистратора, который крепится на теле пациента, от которого идут электроды, крепящиеся на грудь. Этот, так назовем его, гаджет, чаще всего назначается пациентам для того, чтобы определить, есть ли какие-либо нарушения ритма у пациента, либо их нет. Ограничения, какие тоже будут присутствовать, это использование гаджетов. Желательно пользоваться телефоном в меньшем количестве в течение времени исследования, ну и чтобы телефон находился минимально хотя бы 30 сантиметров от холтеровского аппарата. Температура. Нежелательно подвергать прибор перепадам температуры, то есть это высоких и низких температур. Нежелательно в область нахождения регистратора прикладывать грелки. Водные процедуры. Соответственно, с прибором нельзя мыться, посещать сауны и бани. А душ принимать дома можно или тоже? Стоит ограничиться во время ношения этого регистратора, потому что все это будет создавать помехи, которые будут искажать нужную нам необходимую столь информацию. Сон. Желательно не спать на животе, потому что электроды имеют свойство обрываться, отходить. Контролировать обязательно нужно свое артериальное давление, указать все препараты, которые вы принимаете, которые назначены специалистом. Самостоятельно не стоит отрывать электроды, переставлять их или на время отсоединять, потому что это тоже будет приводить к искажению информации. Ну и соблюдая все эти рекомендации, мы получим довольно четкую информацию и сможем сделать качественный вывод по поводу той или иной патологии, которая есть, либо же она отсутствует у вашего близкого человека. Спасибо за вопрос. Пожалуйста, задавайте следующий. Храп на самом деле штука не очень приятная, и я недавно читала, что храпуны могут умереть во сне. Как такое может вообще быть? Синдром обструктивного апноэ сна. Есть такое заболевание, основным симптомом которого является храп. Храпуны за время сна могут испытывать до 300 остановок дыхания. Во время кислородного голодания могут наступить различные нарушения ритма, даже жизнеугрожающие. Поэтому храп, если не лечить, то можно допустить возникновение критических состояний. Вначале желательно посетить специалистов, это оториноларинголога, который исключит свою патологию со стороны дыхательных путей, ну и затем уже обратиться к сомнологу, кардиологу, который дополнительно назначит дообследование, благодаря которому будет назначена терапия. Поэтому, если вы знаете или слышали, что у своих близких кто-то храпит, обязательно нужно идти к врачу. Не стесняться, не ругаться, а обращаться за медицинской помощью для того, чтобы улучшить качество жизни не самого пациента, а даже окружающих, кто будет сталкиваться с этой проблемой. Так что, пожалуйста, не игнорируйте эту проблему, если она имеет место быть в вашей семье.
Спасибо большое. Будьте здоровы. Грипп и сердечно-сосудистые заболевания называют опасным комбо. Почему сердечникам во время эпидемии нужно наиболее тщательно следить за своим здоровьем? Грипп очень часто вызывает серьезные осложнения со стороны сердечно-сосудистой системы. Миокардиты, перикардиты, то есть поражается сердечная мышца или серозная оболочка. К сожалению, с током крови эти инфекционные клеточки попадают в нашу сердечную мышцу и вызывают это злостное заболевание или осложнение, которое будет приводить к очень неприятным симптомам: отдышке, тяжести за грудиной, перебоям в работе сердца, аритмии. Что касается пациентов с сердечно-сосудистой патологией и вакцинирования. Рекомендация врачей-терапевтов, кардиологов, врачей общей практики, особенно вот для этой подверженной категории пациентов с сердечно-сосудистой патологией, обязательно необходимо вакцинироваться. Передайте это все своим близким, родным, знакомым. Для того, чтобы предотвратить осложнения, нужно вакцинироваться. Ну и, конечно же, элементарные правила личной гигиены никто не отменял. Обязательно мыть руки, обязательно ношение маски, обязательно кушать больше фруктов, овощей, витамины в период обострения всех заболеваний. Ну и, конечно же, если вдруг уже произошла проблема, случилась она, вы заболели, вовремя вызывайте бригаду медицинской помощи для того, чтобы взвесить за и против, стоит ли вам госпитализация, или вы могли бы остаться дома благодаря специальной терапии, быстрее поправиться. Поэтому помните об этих минимальных правилах для того, чтобы не допустить прогрессирования заболевания. Ну и помнить о физической нагрузке. Не стоит сразу же бежать в спортивный зал после того, как вы перенесли какое-либо вирусное заболевание, потому что наша сердечная мышца должна адаптироваться, прийти в себя. Обязательно делайте электрокардиограмму перед какими-то физическими нагрузками, особенно тем, кто активно занимается спортом, и перед походом в спортзал, для того, чтобы оценить состояние вашей сердечной мышцы. Вам все понятно? Доктор. Да, спасибо. Спасибо большое за вопрос. Задавайте следующий. Скажите, может ли сильная эмоциональная реакция на компьютерную игру стать триггером в нарушении работы сердца? Этот вопрос относится, к сожалению, на сегодняшний день не только к детям, но и взрослым, потому что даже в моем окружении я знаю большое количество людей, которые приходят домой, вместо того, чтобы отдыхать, отсыпаться, они садятся за игру в компьютерные игры. Во время игры будет выделяться такое огромное количество адреналина, которое будет приводить к повышению давления, повышению частоты сердечных сокращений. А мы знаем, чем выше давление, чем выше частота сердечных сокращений, тем больше будет происходить нагрузка на сердце. И если пациент имел какие-либо проблемы с сердечно-сосудистой системой до этого, то, как говорится, там, где тонко, там и рвется. Там будут происходить катастрофы. Даже при просмотре самой простой обычной программы, где будут присутствовать какие-то опасные моменты, человек будет получать гипертонический криз. Поэтому нужно вести спокойный образ жизни и после работы, приходя домой, не играть в компьютерные игры, а беседовать со своими близкими и получать положительные эмоции. Спасибо. Также я благодарю за ответы на вопросы гостей студии моего соведущего, доктора Алексея Диконского. Алексей, спасибо огромное.